Она, как слон, блуждает в чебыжах, лишь слышно мат, хотя пока объявлен только шах. Но как тут не отчаяться, не спится? Кругом враги, как столб, стоят войска. Никто не хочет завтра в дураках, а у руля в отчизне те же лица. Народ молчит. Да что ему сказать, он сам пойдет во строги да в леса. Лишь смех да ненависть к тому, что было свято. И ежедень Столыпин в небеса закроют новым витязем глаза. Мол, Третий Рим весь в рай пойдет по блату. А я в сторонке лучше постою, раз не спешу быть парией в раю. Как человек еще пожить охота, пусть судный день пока что подождет. Весной грязь смоет ласковым дождем, и новый мир отчизны примет роды.